Здесь у нас находится кухня. Здесь я храню мои овощи. И я это ненавижу. Здесь у нас открытый шкаф. Ладно, ребята, вы идите. Я буду здесь лежать. Привет! Меня зовут Сергей. Сегодня я покажу вам мой дом. Это мой дом. Мы пройдемся по всем комнатам и посмотрим, что есть внутри. Вы готовы? Поехали! Итак, сейчас мы находимся у ворот, да, это ворота. Мы заходим через главные ворота. Что мы здесь видим? Это мой мотоцикл. Обычно на нем я езжу на рынок или куда-нибудь далеко. Здесь у меня находится главный вход в дом. И рядом здесь есть много растений. Это наш маленький сад. Здесь я храню мои овощи. Конечно, не все, но такие как картошка, сладкая картошка, тыква и морковка. Здесь я храню мою обувь, да? И также, когда идет дождь или очень жарко, мы одеваем эти вьетнамские шляпы. Они защищают нас от дождя. И вы видите, здесь есть арбузы. Это арбузы для коров, которых мы обычно кормим этими арбузами. Если вы хотите посмотреть видео про коров, как мы кормим их арбузами, вы можете посмотреть его где-то здесь. Также у меня есть маленький сад. Это сад. Я и моя жена, мы не очень хорошие садоводы, поэтому у нас очень маленький сад и у нас нет много растений. Но у нас есть авокадо. Это дерево авокадо. Также есть несколько пальм. Я думаю, этого достаточно. Теперь пойдем внутрь дома. Пойдем. Здесь намного прохладнее, потому что на улице сейчас очень жарко. Итак, сейчас мы находимся в моем зале, или мы называем гостиная. Либо зал, либо гостиная. Можно и так, и так. Здесь мы обычно отдыхаем на диване. Это диван, и мы смотрим телевизор. Сейчас телевизор закрыт, чтобы на него не падала пыль, да, грязь. Поэтому мы его покрываем. Здесь на кофейном столике, да, лежит и спит белый кот. И также вы видите, разные растения стоят у нас там. На диване есть много подушек. Подушки у нас, они большие и маленькие. Это на самом деле гараж, да? Вы видите, здесь есть дверь. Но у нас нет машины, поэтому мы сделали из гаража продолжение нашего зала. Видите, у нас здесь есть стол. На этом столе лежат рубашки, которые принесла моя жена. Она знает, что я сегодня буду делать видео, но она все равно приносит много разных вещей. У меня здесь есть мой новый член семьи. Это велосипед. Я очень рад его иметь и люблю на нем ездить в спортзал или просто кататься. На этом столе мы обычно играем в настольные игры, когда приходят друзья. Это место – это склад коробок. Здесь у нас очень много разных коробок.
В некоторых из них есть еда для собак, для кошек. В одной из них лежит подарок для одного из моих студентов, если он знает об этом. Здесь также у нас есть печка. Во Вьетнаме очень редко бывает печь, но для меня это очень важно, потому что я люблю делать разные торты, пироги и часто запекаю тофу, либо я делаю темпе запекаю или сладкую картошку, как вот здесь сейчас, да, запеченная. Здесь у нас находится кухня. Эта кухня не очень большая, но я думаю, этого достаточно для меня и моей жены. Мы не готовим много, но мы готовим часто. Здесь у нас есть шкафы, да, кухонные, в которых находится много разной еды. Немножко беспорядок. Ужас. Кофе, да, разные фасоли, бобы и тому подобное. Здесь у нас есть кастрюли, сковородка, блендер. Блендер — это другая очень неотъемлемая часть любого вегана. Это печка и блендер, потому что я использую его почти каждый день. Я делаю смузи и разные соусы, сыр из кешью и тому подобное. Если вы хотите увидеть, как я готовлю по-русски, то вы можете написать мне в комментариях, и я сделаю видео об этом. Также у нас есть рисоварка. Это очень важная вещь в доме любого вьетнамца, потому что рис едят постоянно. И здесь у нас раковина. В ней мы моем посуду, да? Но сейчас, к счастью, нет грязной посуды. Всю посуду я уже вчера помыл. Это у нас холодильник. Он большой. Раньше у нас был очень маленький холодильник. Люди в России думают, что это маленький, но нет, это большой, поверьте мне. И у нас есть вот эта часть, это холодильник, а вот эта часть, это морозилка. Здесь у нас замороженные продукты. На холодильнике лежит рис, макароны, это кожура папайи, помелы, точнее. Так, ну идем дальше. Давайте смотреть, что у нас еще. Здесь у нас должен был быть зеленый уголок, то есть много разных растений. И раньше так было, но, к сожалению, здесь мало солнца, поэтому многие растения умирали. И мы их вынесли на улицу. Поэтому сейчас здесь осталось только несколько разных растений. И это лестница, которая ведет на второй этаж. И там еще есть чердак. Но мы поднимемся туда чуть-чуть попозже. Здесь у нас туалет, там ничего интересного. Я лучше покажу вам туалет на втором этаже. Он красивее чуть-чуть. Здесь у нас спальня. В этой спальне обычно я и моя жена спим. Так, давайте посмотрим. О, кто здесь у нас? Фин, где вы были, ребята? Кстати, если вы хотите посмотреть видео о моих домашних животных, то вы можете это сделать вот здесь. У меня есть другое видео. Син. Итак, это моя спальня. У нас есть две спальни. Мы используем обе спальни. Что это значит? Иногда мы спим здесь, на первом этаже, но иногда мы спим на втором этаже, в другой спальне. Потому что у нас есть две кошки, одна старая кошка, и он любит быть на первом этаже, а на втором желтая кошка или рыжая кошка. Она любит быть на втором этаже. Поэтому мы хотим, чтобы мы проводили время с нашими домашними животными, и мы
меняемся. Иногда спим здесь, иногда спим там. Так вот, это кровать. На кровати у нас лежат подушки и одеяло. Также есть чистая одежда, которую Зем, она наша домработница, она помогает нам убираться дома. Она аккуратно сложила. Она молодец. Здесь я работаю. Это мой рабочий стол. Он очень маленький, я знаю. Я хочу купить большой стол, за которым я могу стоять и сидеть. То есть я могу менять высоту. Но сейчас у меня есть только вот такой пока стол. На столе стоит компьютер, мои наушники и косточка для собак. Куда без этого? Ну и, конечно, царь всех домов во Вьетнаме. Как в Европе это может быть камин, то во Вьетнаме это кондиционер. Потому что очень жарко, и сейчас так приятно быть в комнате прохладной с кондиционером. Кстати, если вам нравится это видео и вы хотите видеть транскрипцию к нему, чтобы практиковать свой русский, а также отдельный MP3 файл, то вы можете перейти на наш Patreon клуб. Там у нас есть много интересных дополнительных материалов, а также транскрипции и MP3 файлы к эпизодам. У нас большая деревянная лестница. Это маленькое окно обычно используют кошки, чтобы бегать в гости к соседям, но мы теперь его всегда держим закрытым, чтобы они далеко не убегали. Сейчас мы зайдем и посмотрим нашу вторую спальню. Здесь обычно работает моя жена на этом месте. У нее есть маленький столик и также есть коврик, который сделан из из травы, я бы сказал, из сухой травы, из сена. Но она отказалась быть в этом видео, хотя я ее приглашал. Здесь у нас есть маленький столик, который обычно используют женщины или мужчины для того, чтобы краситься. Но мы используем этот стол для того, чтобы кормить наших кошек. Да, здесь есть зеркало, есть шкафчики разные и еда для котов. Она здесь. Также у нас есть большое такое окно, и там есть балкончик, который сейчас я вам покажу. Тут немножко громко, потому что работает кондиционер, но здесь открывается отличный вид. Я и моя жена, мы любим здесь сидеть по вечерам и смотреть на звезды. Здесь у нас есть картина. Эта кошка очень сильно напоминает Марусю. Хотя, конечно, это не она. И там у нас есть кровать и наша картина семейная, которую, возможно, вы уже видели в нашем другом видео. Здесь у нас открытый шкаф, в котором моя жена попросила организовать все вещи по цветам, от светлых к темным. Это заметно? Вот. И это такая сиделка для кошек, да, как она говорит, как гамак для кошек, не знаю. Это же не гамак, это, как это? Качеля для кошек, вот как это называется. Но кошки в ней не сидят, поэтому в ней лежит чистая одежда, как всегда. Ну что, пойдемте посмотрим нашу остальную часть дома. Итак, давайте посмотрим, наконец, наш второй туалет. Здесь раньше жили другие люди, и девочки, дети наклеили много стикеров с разными эмоджами. Мы их не убираем, мне кажется, это очень мило, поэтому я решил это здесь оставить. Как и во всех домах Вьетнама, у нас нет ванны, но у нас есть душ, да? Вот это душ, есть такой душ, вот такой.
И, конечно, у нас есть унитаз, да, это называется унитаз, надо его закрыть. Так симпатичнее. Есть у нас здесь раковина и зеркало. Здесь есть окошко, которое приносит свежесть в эту ванную, и вода быстрее высыхает здесь. И за дверью у нас есть полотенце, разная грязная одежда, и у нас есть швабры. Вот, это очень важная вещь. Я не знаю, как это называется по-русски, или по-английски, или по-вьетнамски, но это помогает высушивать пол, потому что когда ты принимаешь душ во Вьетнаме, то пол всегда весь мокрый. И я это ненавижу. Поэтому мне нравится, когда пол сухой. Здесь, в этой комнате, находится у нас прачечная. У нас здесь стиральная машина, которая сейчас работает. И также грязная одежда. Очень много грязной одежды. Ладно, не будем им мешать, пусть они продолжают свою работу. За этой занавеской находится алтарь. Мы не будем его снимать, но это очень важная часть во многих вьетнамских домах, а также для многих буддистов. Итак, сейчас мы пришли в мою рабочую комнату, мой офис. Но, к сожалению, он еще не похож на офис, он только офис у меня в голове. Я мечтаю сделать его красивым офисом, но именно здесь я обычно записываю мои видео. Вы видите, здесь висят крючки для доски, а доска, она лежит вот здесь. Да, здесь история про Бабу-Ягу. Кстати, если вы еще не видели мои истории, то обязательно переходите по этому плейлисту, и там есть много прикольных историй. На этом стуле я обычно сижу и записываю видео, где я разговариваю как важный человек на какие-то разные темы. И мой друг Помидор, мой друг, не Помидор, шутка, мой друг, я даже не знаю, кто это, но, в общем, это растение всегда со мной, когда я рассказываю разные темы на видео. Как вы видите, здесь есть много разного барахла, то есть разных ненужных вещей, но есть и многие нужные вещи. Я думаю, что мне надо купить для этой комнаты, чтобы сделать ее классным офисом, нужен хороший стол, как я говорил, который может подниматься и опускаться. Нужен хороший стул. Тут есть один стул, вон тот, но он не очень. Я отдам его жене. И да, нужно купить пару шкафчиков для, я думаю, для книг и для моих очень важных вещей. О, это Маруся пришла. Маруся, скажи привет. Привет. Да. Так, хорошо, пусть она будет у меня на плече. И что хотел сказать, да? Вот, этот шкаф, в котором у нас есть разные книги и, конечно же, настольные игры. Если вам нравятся настольные игры, то пишите в комментариях, какие. Потому что я большой фанат настольных игр. Даже гик, я бы сказал так. Да, задрот, как мы говорим по-русски. У нас вот есть здесь разные Талува, Dixit, Viticulture, да. То есть это виноделие называется по-русски. Разные учебники. Здесь еще у нас тоже лежат маки вместе, в коробке из-под маков вместе с настолками. Вот. Ну, тут много разных книг и настольных игр, а там тоже разное барахло. Конечно, важная часть всех вьетнамских домов – это гамак, да? Сейчас я сяду. Ой, так хорошо. После долгого рабочего дня просто так прийти и полежать.
Кайф. О. Ладно, ребята, вы идите, я буду здесь лежать. Хорошо, покажу вам последнюю вещь на сегодня, а именно мою террасу. Итак, вы готовы? Пойдемте. О. Здесь сейчас вы можете слышать вьетнамскую пропаганду. В каждом вьетнамском районе есть маленький громкоговоритель, в котором люди говорят каждый день что-то. Я знаю вьетнамский, но я ничего не могу понять. И это иногда очень сильно раздражает. Но с этим нельзя ничего поделать. Что тут у нас есть? У нас есть такие вьюны, растения. Они пытаются расти вниз, но иногда они растут в эту сторону. И также у нас здесь есть вот такая терраса, для которой мы тоже хотим купить стол, чтобы здесь можно было играть, конечно, в настольные игры. Ну, пожалуй, это все на сегодня, друзья. Спасибо, что были со мной и посмотрели мой дом. Я старался говорить очень медленно и надеюсь, вам это понравилось. Если это слишком медленно, то скажите мне, пожалуйста, об этом в комментариях. Также, если вы хотите купить мне кофе и поддержать меня финансово, вы можете сделать это на сайте Ko-fi. И там можете за 3 евро дать мне 1 чашку кофе, которую я буду пить, когда буду делать для вас следующее видео. Желаю вам всего самого наилучшего, друзья. Отличного дня, хорошей погоды. Будьте здоровы и до скорого. Пока-пока.